киевский торт создала сестра моего дедушки. Об этом я узнала весной прошлого года из первых уст. И про это в нашей семье ходили легенды, про эту всю неразбериху с киевским тортом. Ярко об этом не высказывалась. Об этом я считаю это своим долгом проявить об этом в интернет, открыто, ярко и проявить свет на свой род. Самый интересный факт в том, что киевский торт создала Валячка. Ее звали Франческа. Франческа Петровская. Мой батько Борис, да. Батько ее был спикивца. Один был брат, а их там 10 три Да. Франя жила, дедовая сестра. Это она придумала киевский торт. Колись вот это же Тетя До революции у тети Франи тут где-то было что-то кондитерское такое. Это читать цех или что? Вот, но уже революция, это знаете, все забрали. И она уже тогда дома там на базар вывозила. Такая тачка была. Вот, там конфеты, пирожные. И она вот это сделала торт. И все она торт делала. И Открывай рота И давила на. А ее племянник Поехал в Киев. А потом, кажется, приехал дед племинник и подал, что киевский торт он сделал. И похоронили ее на байковом кладбище, создатели киевского торта. что ну, то где ну добывать эти церкви, и прання Вот это такое. Поехал в Киев. Mm -hmm. Она же с не выезжала. Ну no, да. А он поехал на Карла Марса, устроился. А потом что-то придумал, что что-то они увидели что там как-то заграло да, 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 это. Эта ситуация происходила в 1956 году, и по официальной теории Петренко, Костянтин, Микитович и показываю свое родовое дерево. Это моя мама и ее дедушка Борис Петровский, у кого родители были Константин Петровский и Феодора. Константин Петровский, мы передвигаемся к... Мы передвигаемся к его родителям, Леонтий и Просковья, Петровский, и тут его братья и сестры. Вот их было невероятное количество, в которых не все имена сохранились, и вот она Франя. И вот у Франи был брат Макейта, у кого был сын Костянтин, как раз тот, который якобы создал этот торт, его сестра Гафика. Костянтин — это типичное имя, которое повторяется невероятное количество раз в нашем роду по моей, по линии моей мамы. Не Константин, а Костянтин Микейтович. А фамилия Петренко, я думаю, что изменили для того, чтобы звучало по-украински, потому что настоящая фамилия Петровский, и Петровский — польская фамилия. А как это СНГшный -то торт может сделать Петровский поляк? Очень интересный факт о том, что это Сантина была сестра, которую звали Гафейка, у нее были некоторые отклонения в ее росте, у нее был большой горб, и лично моя мама коммуницировала с ней. Они ездили, когда те жили и снимали квартиру в Киеве. То есть это все переплетено. Это проявить истину. Истину на неразбериху, которая происходила. Истину для Франчески, для Франи, которая создала. Она создательница. Она великая женщина, которая создала историю. И часто такие вещи, как непроявленный талант, невозможность да, получить признание за свой талант, она проявляется на роду через других своих последователей, на других членов рода. Поэтому я сейчас беру эту ответственность, и я проявляю эту истину. И я благодарю этот род, что я тут воплотилась. Сколько бы лжи в мире не было, истина всегда будет проявлена.